Правильно. Угу, нормально. Плохо, нормально. Ну, плохо. Так, плохо работает, да. Плохо, нормально. Ага. Вот здесь была проблема. И еще посмотрим. Еще здесь была проблема. И больше. Угу. Только немножко. Да. Вот. Угу. Вот. Блин, это видно? Это не было пекона, но сейчас работает. Угу. Сейчас работает. Прикольно. А теперь не теряет возможность. Вот так все выглядит. Ага, все выглядит нормально. Сейчас проверим. Угу. Кабель. Где кабель? Кабель. А, вон он. Вон он. Вон он. Сейчас выключу. Поменьше. Все правильно работает.